तस्मान्नर्हा वयं हन्तुं धार्तराष्ट्रान् सबान्धवान् स्वजनं हि कथं हत्वा सुखिनः स्याम माधव तस्मान्नर्हा मुझे से संधि विच्छेद संधि विच्छेद जलाए तस्मान्नर्हा हा आहा तस्मात् न और हा तस्मात् न और हा तस्मात् न और हा तस्मात् अनिवार्य से पाए तुम तस्मात् संधि विच्छेद न तस्मात् न और हा वयम तस्मात् न रहा वयम Как переводится тасмат? Поэтому тасмат это причина, поэтому स्वबान्धवान् धार्तराष्ट्रान् हन्तुं वयं न अर्हा. Arha means arhati. Значит, нас не подходит. Поэтому соразбенники сыновей Dhritarashtra их убивать мы не, как говорится, мы не... Нам не подходит. Так нужно говорить. Нам не подходит. Убивать. Dhatrashtra Sabandhavan Hantum. Это вторые пады. Dhatrashtra Sabandhavan. Sabandhavan Dhatrashtra. Swabandhavan means, знаете, наш друг, друзья или родственники. Swa means наш родственник. Бандху, да? Бандху. Бандху слова. Бандхава тоже слова. Другой есть. Бандхава. Одинаково. Бандху или бандхава. То здесь бандхава. Свабандхава. Родственники. Сыновей Юдхистхира. Dhritarashtra. Их хантум нас не подходит. Потом, о Мадава, еще говорит, о Мадава, катам саджанам हि хатва сукина сямо. Как, катам как, हि саджанам хатва. Убивая разбойники, саджанам разбойник. Убивая разбойник. Катам сукина сямо. Как мы будем доволен. Сямо тоже можете грамматика говорить сямо. Каждому нужно знать, видели. Сят сатам шу, ся сатам сата. Сям сябо сямо, сям сябо сямо. Воям сямо means как возможно будем сукина. Сукина means счастливый. Мой. Воям
Vayam Sukhinaha. Sukhin, это Monojasta Sukhinaha. Vayam Hi Shajanam Hatva Ubhivaya Rasbennika Как Шастреби Буду. Вот так. О Мадхав. А Сьяма это что так непонятно? Сьяма. Это аздату виделин. Аздату? Да. Аздату Виделин Моножаста. Первилитсу. Ваяма Сьяма means это возможно. Буду. Как буду? Как буду Шастреби? Их убивая. Саджанам. Ясно? Здесь, а?